Слушайте, пить просто водку, даже из горлышка, в этом нет ничего, кроме томления духа и суеты. Смешать водку с одеколоном, в этом есть известный каприз, но нет никакого пафоса. А вот что может быть благороднее, чем экспериментировать на себе? Я делал так. Вечером в четверг одним махом выпивал 3,5 литра ерша. Выпивал и ложился спать, не раздеваясь. С одной только мыслью, проснусь я утром в пятницу или не проснусь. И все-таки утром в пятницу я не просыпался. Просыпался утром в субботу, уже не в Москве, а в районе Нарфаминска, под насыпью железной дороги. А потом припоминал и накапливал факты, а накопив, сопоставлял. И переходил от созерцания к абстракции. Другими словами, вдумчиво похмелялся и, наконец, узнавал, куда же все-таки девалась пятница. И Бог свидетель, как я дерзал. Чпок. Варианты. Шпок, газ, квас. Получается, в результате однократного резкого взбалтывания ударом об колено кружки с ершом. Как следствие, ерш газируется, а его алкогольное действие удваивается. Загнать медведя в берлогу. Варианты. Большая медведица, белый медведь пришел. Из полной кружки пива отпивается глоток. На освободившееся в кружке место добавляется водка. И так далее, с каждым глотком, пока не получится полная кружка водки. Выгнать медведя из берлоги. Варианты. Малая медведица. Белый медведь ушел. Тот же процесс. Но все начинается с полной кружки водки, куда добавляется пиво. В результате выпивается полная кружка пива. Водолаз. В кружку пива опускается стопка водки так, чтобы она опустилась на дно, не перевернувшись. Если она все-таки перевернулась, коктейль называется «Пиздец водолазом». Скалолаз. Стенолаз. Пиво со спиртом с добавлением красного перца, горчицы и соли. Ну, и самый простой ерш – пиво с небольшим количеством пива с небольшим количеством водки. Обычно называют Ерофеичем.